отказывается от своих войск, которые здесь есть, от своих солдат, которые попали в такие ситуации. Его мотивации, конечно, не могу сказать, чем это мотивируется с их стороны. А вот вы, как до того, как вы еще попали в ПНВ, вы до этого а как-то со своими там сослуживцами, коллегами обсуждали такую возможность, посчитали такую ситуацию как-то, что будет а с вашей стороны, Александр, ну ладно, вы не знаете там мотивацию, а с вашей стороны есть же законодательные положения в вашей стране, я думаю, тоже, которые, по которым можно не выполнять преступные приказы. Вы же знали, что едете сюда? Это ну. Интересный вопрос. Есть такой выбор. Может, не у что? Ну, а не было выбора? А не было выбора? Ну, я, я просто интересуюсь, не было выбора. Хорошо. У меня у меня вопрос очень важный. Вот то, что вы уже увидели здесь, к вам отношение, какое было, было оказано, сейчас оказывается. Вы поменяли какие-то свои убеждения по поводу тех людей, которые находятся на территории Укра... Украины? Считаете ли вы нас государством и как к вам относятся? Вот, что вам говорят, может быть, на вас дают как-то или нормально относятся? Вот, какие ваши ощущения? Вот поменялся? Внутренний какой-то шаблон, то есть мифы, которые у вас были изначально. Потому что я часто, когда общаюсь с теми, кого задерживают здесь, когда мы ведем переговоры по освобождению, даже был один гражданин Израиля. Так вот он мне рассказывал о разговоре, когда мы уже его отдавали в ДНР. Он мне сказал, я думал, что мы идем защищать жителей Донбасса. Я говорю, ну ты что-то увидел? Он говорит, да, я увидел, что идет война между криминальными группировками, они между собой там делят активы, он, конечно, очень сильно переубедился. Вот у вас какие-то внутренние ощущения, то есть мы тут кто? Вот. как вам показалось, люди, которые с вами здесь, смотрите, что их вас кормят так же, как и ребят с госпиталя. Вот как вы? Вы знаете, когда после ранения там полз под пулями, когда там дополз до укрытия, и когда военнослужащие вооруженности Украины меня придерживали, ну, скажем так, меня же никто не добил, меня вынесли на руках, причем не военнослужащие, а какие-то другие военнослужащие Украины вынесли на руках, помогли когда первую медицинскую помощь, ставили для госпиталя. Ну, естественно, конечно, всем другое восприятие действительности становится, что оказали медицинскую помощь. Врачи же тоже могли не заморачиваться с операциями, просто ампутировать ногу, оставить. Была операция, действительно после двухсотдесяти операций переживания крови. Понятно, что относится очень хорошо. Но вот, возникает вопрос, просто достоин, то сейчас такое отношение или нет. Но это что же мое на отношении к военнослужащим Украины. Ну, люди, за которые общаются, говорят просто. Вы говорили, что родственники выходили с вами на контакт. Так все-таки, кто вам звонил? Просто помню, что отказывалась от вас ваша жена. Мама звонила, может, они Нет. хотят приехать. Давайте мне говорю, что от меня жена отказывалась. Я спрашиваю. Я об этом не вижу? Нет, я разговариваю с матерью. Ну, мама хочет приехать, там, там какие-то возникают. Что... Проблема немножко с, с выездом. А с выездом или с тем, что ее сюда не пускают? Нет. Mm -hmm. Получается, вас течет украинская кофе да? Да. Удивительно. Еще такой вопрос, ну, тоже мне очень это интересно. Скажите, а вот из-за такой ситуации, как случилось с вами, с вашими товарищами, с да? А как вы считаете, такое отношение, когда российское командование, когда президент, ну, в принципе, когда по-честному отказывается от, от своих солдат, а это, как это повлияет на отношение армии, на отношение солдат к своему командованию, к своему руководству, к президенту? Или никак не повлияет? Нет, ну я думаю, что повлияет, все-таки люди задумываются, смотрят на ситуацию, а если такая ситуация повторится с ними, что тогда будет. На и как-то может и на сторону повлияет свет. Что значит положить на на сторону? Сторону. Люди начинают задумываться больше.